Chrysler Pacifica 3.5, коромысла клапанов убивает распредвалы и гидрокомпенсаторы. Для того, чтобы добраться до рокеров, снимаем клапанную крышку и видим верх головки блока цилиндров. Здесь расположены впускные и выпускные рокера в одной и второй голове. Они абсолютно одинаковые. И переходим к сути проблемы. Если изношенные гидрокомпенсаторы, их можно поменять отдельно от рокеров, если проблема в них. Если изношен рокер, ролик рокера, либо корпус рокера разбит, здесь только рокера в сборе. А изнашиваются они запросто, стирается либо сам ролик, либо сам рокер разбивает шейку распределительного вала. Здесь, например, показан сломанный рокер, корпус рокера. Дальше изношенная шейка распределительного вала. Постоянное явление, особенно страдают выпускные рокера и гидрики, потому что больше всего нагрузки именно на них. В качестве пасхалки, если постоянно сбрасываются магнитолы и часы, смотрим блок предохранителей, зеленая фишка, и там красно-оранжевый провод отгнивает, поскольку постоянно находится под напряжением. Пользуйтесь. Держите промокод на скидку 4% и пользуйтесь им до конца июня на все. Ну а мы переходим к обзору впускных и выпускных рокеров от Engine Tech. Это американский лицензионный производитель. Можно купить отдельно впускной, отдельно выпускные рокера, отдельно гидрокомпенсаторы, как мы говорили выше. Но если изношен ролик рокера, если изношен сам корпус или сломан, треснут, то здесь только замена рокера в сборе. Если гидрик, вот этот вот, который сверху сейчас показан, то его можно поменять отдельно. При всех остальных проблемах только замена полностью. Ну а так звучит двигатель 3,5 литра Pacifica после капитального ремонта. Первый магазин-проводник в мире запчастей. Новые запчасти с гарантией доставкой по России и Беларуси без ошибок, обмана и стресса.